Щепочка. А мама, хорошо. мама. Да, У мене все добре, все. вистава пройшла э, дуже добре, все нормально. Я вже папа дзвонив. Все, давай, бо в мене зараз інтерв'ю, я ж тобі говорила після цього. Я зараз зайнята трошки. А давай завтра Да, Давай, все, спокійно. ножки. Все, давай. пока. Специфика профессии такова, что с возрастом человек уже даже вот это все произведение, то, что ты пел там 20 лет назад, 15, ты поешь уже по-другому, что наслаивается э, опыт же жизни, правильно, жизненный какой-то ты просто это проживаешь, пропускаешь по-другому, даже эта, эта фраза, она уже по-другому звучит. Почему очень важно ходить на живые концерты, так же, как и оперные, так же и симфонические? Вот, на балет. Я очень люблю балет. Вчера, кстати, была на балете у нас. Не останавливаться, что-то искать, искать и для себя, и потом это применять. Вот, допустим, как В частности, этот спектакль, Макбэр, вот такое очень сильное впечатление. Я уже научилась немножко выходить из образов. Очень много спета, постановок, Мы в разных странах все. Но вот сам образ, он такой, он так написан музыкально, понимаете, он не может, не может оставить равнодушным. говорит о том, что Макбет ей написал письмо, в общем, то, что ему предрекли быть королем ведьмы. Вот мы же видели хоровые куски, все ведьмы. И она говорит, ну, это ты настолько амбициозный, что а для этого нужно иметь -э хладнокровие, чтобы убить. И она вот всю, она в первой арии мы видим совершенно уверенную в себе э, женщину, которая является всем для Макбета. Он ее очень любит, как жену свою, все. И вот по, по ходу спектакля идет э, развитие этой роли, то есть она, она все время это жажда власти, жажда крови, ее это не пугает, ее это наоборот заводит, понимаете. И она уже, вот они стали уже, уже стали, они уже на троне, его уже начинают какие-то сомнения там брать, какие-то угрызения совести, все. А она, разные версии есть, что она сумасшедшая, есть она полусумасшедшая. Вот, то есть это как бы вопрос для дискута на самом деле, для дискуссии. Она одержима, она, ей постоянно какие-то вот пятна крови везде, везде. Вот, я думаю, что она не в адеквате, если так говорить. Сначала э, власть, жажду власти, жажду крови и все, что, наверное, сопровождает власть, тогда сопровождала. У Шекспир так написал, по крайней мере. И потом мы видим э, возмездие. сейчас едем роял опера лондон они в одиннадцатом году вот я там пела постановку эту макбет очень красивая постановка сейчас по Мэтсию, кстати крутят очень часто пока не крутят как это сказать не транслирует показывает а сейчас вот это спустя уже 4 года я уже много где спела это, эту роль много где в разных костюмах разных там в общем и вот сейчас опять снова везут, они везут на гастроли в Японию, едет театр, и вот везут этот свой Макбет. Я думаю, он будет уже другой. У нас ближе к историческим, так, в общем-то, намек такой. Там, допустим, в Лондоне это другое. Там, вот сейчас в Берлине это было вообще по-другому. Это было что-то такое. То есть задача леди Макбет была вот такая вот хищная какая-то самка. Она бегала, она что-то такое на голове был, какой-то белый парик, тут такие какие-то красные глаза обведенные, понимаете, такой, такой, полузверь. И такая же должна, быть, должна была быть и пластика. Вот так постоянно, вот так изгибаться. Более того, там какие-то холмы на сцене были. Я там очень сильно упала, честно. У меня такая вот рана до сих пор. Это было в феврале, но это ужас был. Это, конечно, костюмы очень, ну, скажем так, не будет, я уже говорить, очень удобные, но такой длинный шлейф. Он не всегда практичен на сцене. Более того, тут оркестровая яма, тут вот мы ходили, Пласида пел Макбет, это у него была дебют, дебют, дебютная роль. Вот, вот это вот парапет, или как то называется, вот тут его сделали чуть шире, чтобы солисты могли пройти. Это кошмар какой-то с этими, вот, вот этими шлейфами, это было жутко неудобно. Вот, я там очень сильно упала, это, конечно, мне запомнит. Ну вот, и там получается, да, совсем другая задача роли. Другая, все другое. Здесь вот она такая. То есть э, последняя ария, вот эта ария сумасшествия, она должна была быть. Ну вот я вылезала из такого люк, это называется. В холме был люк. Я с него вылезала и вот так делала. Вот такие вот. Надо было что-то изображать. Непонятно что. Даже не человека, а какое-то э, такое, как сказать, вот как крем какой-то. Я не знаю, как что-то такое. Но вот режиссер хотел, чтобы что-то ее ее вот так ломала, на все стороны крутила. Вот, так что вот такие есть задачи режиссера. Вот он так видит этот образ и все. Да, бывает все. очень тяжело, потому что, ну, ты немножко по-другому этот образ видишь. И, ну, ти, ты там не согласна, конечно, потому что ну, мы же все. Ну, у нас есть какие-то, как сказать, там, стереотипы, или как это тоже можно сказать, да. Вот. Да, безусловно, бывает очень тяжело, но так сказать, полураздетыми, это у меня вот, это спрашивали, да, уже на, про полураздетые, было всего два спектакля за мою практику, такая, такой прозрачной и короткой рубашкой пришлось выйти, это вот в Берлине было, в Макбет, кстати, опять же Макбет. Ну, в принципе, да, это тяжело, потому что разные видения, разные образы и разные задачи, и не всегда ты с этим согласен. Там леди Макбет была такая, как, как ну, такая дама из КГБ. Это кошмар. Вот с этими орденами, сейчас это очень модно. Вот такие ордена какие-то там, вот это все, тикители. Весь хор был в этих всех солдатских таких вот одеждах, да, в общем-то. Вот, но тоже на любителя. А, я хотела вот что сказать. Вы говорите, что так костюмы. Я говорю, топлис еще никто не раздевал, и догола тоже. Но а балет, вот я участвую, это одиннадцатый год был Royal Opera, это лондонский этот. И там была Аида, так балет был полностью топлес, полностью обнаженный до верха. То есть это, это такая была задумка режиссера Дэвид Маквикер, очень известный режиссер, очень популярный. Он, кстати, в Питере тоже ставил Маринки, вот я пела у них, тоже Макбет, кстати, на исторической сцене. Но это было года два назад. Да, это был, кажется, Ой, господи, 13-й год, кажется. Ну, неважно. В общем, Дэвид Маквикер, да, так он так посчитал нужным вот раздеть балет. В общем, там были сцены, знаете, сцены такого какого-то насилия, какого-то саду мазу. То есть я тогда не сильно над этим задумывалась. Я потом уже, когда смотрела записи, тоже по, транслирую часто по Мэцу. И я тогда была для меня очень важно, потому что это первые разы мои были в роял-опера. То есть я была больше, вот мой образ меня больше интересовал, в чем я. Там Аида в таком красивом синем платье, все. Ну так как бы на балет я не сильно, тем более балет, там более взаимодействует с этим Радамесом, Рамфисом, там все. Но потом вот уже я смотрю, боже, они же топлесны. Ну это, ну, ну как-то, как-то вот в Европе это модно, конечно, да это берлинский Макбет, это Deutsche Oper б, б, было, это 12-й год. А сейчас вот, вот сейчас 15-й год, это было февраль, штат Два разных театра, они очень близко в Берлине друг к другу находятся. И люди ходят, потрясающие аншлаги, что там, что там может идти даже один спектакль в один и тот же вечер. Так вообще это очень, это прекрасно вообще, я считаю, что настолько культурно образованная публика и, в общем-то, это все... очень важно, как дирижер выкладывается, как он сам чувствует музыку. Это же весь оркестр чувствует, это весь хор, там балет, все. Все службы, которые задействованы в конкретном каком-то данном спектакле. Солист очень чувствует, потому что, ну, дирижер показывает меньше звука, больше звука, легат, он может это все руками показать. Это очень важно, кстати. Вот Алла Кульбаба, прекрасный дирижер, прекрасный дирижер, который просто э, всегда очень педантично вот мы когда у нас певки когда у нас подготовительная к спектаклю идет какая-то работа мы за сценические репетиции идут с дирижером дирижер смотрит как вы двигаетесь и но контакт с дирижером должен быть потому что если ты не посмотрел там вовремя как говорится пролетел не вступил вовремя ну оно идет как снежный ком. Твой партнер тоже сбился, все сбились, ну все. Такое недопустимо, поскольку мы в профессиональном заведении работаем. То есть контакт обязательно должен быть. Должна быть концентрация, ты должен видеть одновременно вот в таком объеме и партнера, и дирижера тут, и понимать в том состоянии, в котором ты находишься. То есть понимать данный, данное состояние своего героя. Я с удовольствием всегда сюда приезжаю, работаю. У меня есть, понимаете, у меня есть конкретная задача отработать свой спектакль, свой образ. Я как-то вот так сильно по сторонам, где тут хуже, лучше, я не смотрю. Вот я считаю, что творческий человек, у него есть конкретная задача. Понимаете, о чем я говорю, да? То есть он должен как качественно отработать свой спектакль. Безусловно, театр столичный театр, красивый, все прекрасно, да, есть какие-то нюансы, допустим. А в Европе возле тебя есть человек, который носит за тобой водичку, который ключик, вот тут я закрываю гримерку, я его постоянно куда-то должна спрятать, если я не успеваю его там оставить по мрежу и тому подобное, всякие нюансы. Мы в Европе, допустим, не только в Европе, в Америке вообще об этом не думаем. Там как-то двери закрываются или на магнит, или какие-то код там есть на двери. Ну, какие-то нюансы такие, что когда ты в образе, когда ты вот в спектакле, ты в этом образе существуешь, даже, даже в своих э, перерывах. Понимаете, о чем я говорю? Вот это важно. Для меня есть задача определенная, актерская. Вот есть постановка определенная, как бы другая продукция совсем, но другая постановка, другие задачи для моего персонажа там. Допустим, там у меня такой костюм, такие то мизансцены совершенно другие, взаимодействия с партнером совершенно другие, там другие переодевания, все, все, все. И вот быстрые есть там переодевания. Ну, понимаете, это все очень взаимосвязано. То есть это совершенно у тебя другие задачи. Вот ты приехал ту же роль петь, но тут совершенно другая продукция, и ну, тоже дирижер другой. Вот он видит по-другому. Там, где ты пел форте, он хочет, чтобы это было пиано, другие темпы и все остальное. Ну всякая эта музыкальная кухня. Если говорить о том, чтобы это было интересно детям, я вам скажу другое, потому что я работала одно время в детском музыкальном театре. Вы же знаете, у нас есть на Подоле музыкальный театр. Там я работала несколько лет, довольно долго лет, ну, наверное, ну, может быть, ну как, недолго, ну лет пять я там работала. И театр, специализирующийся непосредственно на репертуаре для детей и юношества, вот, то есть э, хорошо, что у нас есть такой театр вообще в Киеве, потому что я и своих детей, когда они были очень маленькие, водила туда, и это дает колоссальное такое развитие для ребенка всестороннее. Одно время работала, так получилось, я в Киеве не работала, работала пару лет в другом городе, это в Черкасах, вот, то есть там более э, э, как бы специфика работы была больше концертная такая деятельность более камерная деятельность как бы филармонии, такие тематические концерты были все а что касается оперы да мне ближе опера поскольку это во-первых это моя специализация это вот работа приносящая мне удовольствие удовлетворение творческое то есть то есть я выбрала работу профессию свою как говорится по зову души да или как можно сказать я люблю свою работу. Это для меня очень важно заниматься тем, чем я занимаюсь. То есть, ну, я себе другой профессии для себя не могу пока что представить. Может быть, ну, потому что были приглашения преподавать, допустим, в нашей музыкальной академии. Ну, у меня, во-первых, времени сейчас нет, потому что, ну, так создается жизнь. Педагогическая деятельность – это, ну, как бы систематическая работа, которая требует постоянного пребывания на месте. И я просто благодарна, как говорится, Богу и судьбе, что я имею эту возможность э, и постоянно, как бы, как говорится, контактировать с разными людьми, разноязычными людьми прежде всего, и разных и традиций, разных культур. Люди же из разных стран приезжают, да? И так у меня сложилась жизнь, что я вот имею возможность поработать с разными дирижерами, с разными, опять же, режиссерами, партнерами, коллегами, я имею в виду. Ну вот... Так что прекрасно, я очень счастлива на самом деле. Вот касательно своей профессии, я могу сказать, что я ну, счастлива просто вот стопроцентно. Я безумно благодарна своим педагогам, опять же, еще раз, моим родителям тоже. Это первое самое, потому что родители направили меня туда, куда я хотела пойти там с 11-12 лет. Вот я хотела, вот мне это нравилось, вот, вот, понимаете, существовать вот в данном. Пусть это будет песня там, пусть это будет романс, а потом это уже приросло вот оперный жанр, уже после консерватории. И, и, и очень важно, какие педагоги, как они прививают тебе к этому любовь, как они тебя шлифуют, как они тебя правильно направляют. Это очень важно. Так что я считаю, что в творческом плане у меня в жизни, ну, как говорится, стопроцентно я на самом деле, это, это не лукавство, это правда. Я очень счастлива.